ברכות אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Мы читаем недельную главу, которая называется из книги Левит, недельная глава Насо. Четвертая глава, 21 стих. Четвертая глава книги Бамидбар, 21 стих. ודבר אדוני אל משה לאמור, נשא את ראש בני גרשון, גם הם לבית אבותם, למשפחותם, מבין 30 שנה ומעלה, עד בין 50 שנה תפקוד אותם, כל הבא לצבות צבא, לעבוד עבודה באוהל מועד. זאת עבודת משפחות הגרשוני, לעבוד ולמסע. ונשאו את הריאות המשכן ואת אוהל מועד, מכסהו ומכסה התחש אשר עליו מלמעלה, ואת מסך פתח אוהל מועד, ואת קלעי החצר, ואת מסך פתח שער החצר, אשר על המשכן ועל המסבר סביב, ואת מתחם, ואת כל כלי
ואת כל כלי עבודתם, ואת כל אשר יעשה להם ועבדו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. Благодарю тебя, Господь, Царь Вселенной, который возвратил мне мою душу по великой милости твоей. אני מתרגשת מאוד לעמוד לפניכם היום ומודה לכם על זה שבאתם לבת מצווה שלי. Я очень волнуюсь, когда я стою здесь перед вами, и благодарю всех, что вы пришли на мою бат мицву. תודה לאל על זמן הזה להיות איתכם ועל ההזדמנות לפרש מהתורה. Благодарю Бога за то, что он дал мне время быть среди вас и толковать свою недельную главу. פרשת השבוע שלי זה נסו, זה מספר במדבר, דלת כף א' עד סוף פרק ז'. Моя недельная глава называется Насо из книги числа, 21 глава до конца. 24 глава, 21 стих. הפסוקים הראשונים של הפרשה מתארים את שירות של בני גרשון. Первые стихи и остальная глава описывают нам деятельность, служение сыновей Гершоновых. Это משפחה משבט לוי שלם הפריד למטרה לשרת אותו בעבודה קדושה. Это семья из колена Левия, которую Бог отделил для того, чтобы совершать священнодействие. אחד התנאים של אלוהים עבור שבט לוי, היה שהם לא יעבדו בעבודות אחרות, אלא רק ישרתו לאדוני. Одно из условий Бога для колена Левия было таковым, что они не будут совершать никакую работу, кроме служения Богу. אלוהי נותן פקודה למשה לספור את כל בני גרשון מבין 30 שנה עד בין 50 שנה לצוות צבא לעבוד עבודה באוהל מועד. И Бог дает приказание Моисею отсчитать всех мужчин из семейства Гершона от 30 лет и выше до 50 лет для того, чтобы совершать работу в скинии собрания. כי אלוהים רוצה שהמשרתים שלו יהיו חזקים ובריאים. Потому что Бог хочет, чтобы его служители были здоровыми и сильными. כלומר, אנחנו המשרתים שלו צריכים להיות חזקים, ממושמעים ומדויקים, כמו חיילים בצבא. Поэтому мы, как служители Бога, должны быть сильными, самодисциплированными и очень точными, точно так же, как требуется от солдат в армии. כי שירות לאלוהים זה גם עבודה וגם צבא. Потому что служение Богу это и работа, и армия одновременно. למטרה הזאת צריך אנשים מסוגלים לשרת במשמעותם. Поэтому для этой цели нужны люди, которые будут служить, вкладывая в свое служение смысл. לוים היו צריכים לעשות עבודה פיזית קשה בנוסף לעבודה קדושה שהם עשו בבית המשכן או במקדש שהיה אז. И они должны были совершать физическую работу, очень тяжелую работу в храме, а в то время скиния завета являлась храмом. איזה דוגמה זה יכול לתת? И какой пример это может дать нам? אני רואה בזה שהמשרתים של אלוהים לא רק צריכים להיות, לא רק צריכים לדעת להסביר את האמונה שלהם לאחרים, אלא גם להראות את האמונה שלהם עם המעשים שלהם. В этой работе я вижу пример такой, что люди должны быть способны не только рассказать про свою веру другим людям, но также показать ее своим примером и делами.
באיגרת ליעקב 2:20 כי האמונה בבלי מעשים מתה היא. В послании Иакова 2 главе 20 стихе написано, что вера без дел мертва. התלמידים של יהושע שאלו אותו, איפה התלין שלך? כלומר, איפה אתה גר? איפה הבית שלך? Ученики Иешуа спросили, где ты живешь? אחרי שהוא הראה להם, הם האמינו בו ואמרו, מצאנו את המשיח. После того, как он показал им, они поверили ему и сказали, мы нашли Мессию. זה כתוב בבשורה אל יוחנן 1:38-40. Это написано в Евангелии от Иоанна, в первой главе, с 38 по 40 стихах. הרבה פעמים אנשים מתחילים להאמין לנו אחרי שהם רואים את המעשים שלנו. Очень часто люди начинают нам верить только после того, как они видят наши дела. פעם אני ואימא החלטנו ללכת לים. אבא לא יכול היה כי היה בעבודה. Однажды мы с мамой решили пойти на море, и папа не мог к нам присоединиться, потому что он был на работе. הגענו לים, נכנסת לתוך המים. אחרי כמה דקות הבנתי שאני לא מרגישה את תחתית הים. Мы зашли в море, и спустя несколько минут я поняла, что я не чувствую под собой дна. И были такие сильные волны, и я чувствую, что я просто погружаюсь на дно, в глубину. נבהלתי והתחלתי לקרוא לאימא. Я очень испугалась и стала звать маму. אימא הגדירה כדי שלעזור לי, אך לא יכלה. אחרי כמה דקות אני ואימא התחלנו לטבוע. Мама, естественно, быстро приплыла, чтобы мне помочь, но она сама не смогла, и мы уже начали тонуть. אני הבנתי שנשארו לי כמה דקות ספורות לחיים שלי. И я просто почувствовала, что у меня остались это мои последние минуты жизни. אני הבנתי שצריך להתפלל, כי כל הזמן כשמתפללים, אני יודעת שאלוהים שומע ובא לעזור בכל רגע. И я поняла, что то, что мне остается, это только молиться, потому что когда мы начинаем молиться, Бог способен помочь в любой ситуации. אחר כך היה גל גדול שדחף אותי לכיוון החוף. Потом я начала молиться, и пришла огромная волна, которая вытолкнула нас в сторону берега. אני יצאתי בקלות מהמים. כשהסתובבתי לראות איפה אימא, ראיתי אותה גם יוצאת. Я смогла выбраться наружу, и потом гляделась, посмотрела, где мама. Мама тоже смогла выбраться наружу. כשאני אספר על האמונה שלי, יש לי גם הוכחה שאלוהים קיים ובא לעזור לנו בכל רגע. И когда я рассказываю про свою веру, у меня есть живое доказательство из жизни, что Бог существует и всегда в любой момент готов прийти и помочь мне. תודה לכל הקהילה שבאתם לחגוג איתי בת מצווה שלי. Спасибо еще раз всей общине, что вы пришли и празднуете вместе со мной мою бат мицву. תודה לנינה ולליאון על הקהילה שבי ציון ועל ההזדמנות לעשות בת מצווה שלי כאן. Большое спасибо Леону и Нине за ту общину Шавей Цион и за возможность, которую вы мне дали здесь отпраздновать мою бат мицву. תודה לכל מורי בית הספר שבת שמלמדים אותנו. Я говорю спасибо всем учителям шабатной школы за то, что вы усердно учите нас. שמשקיעים בנו ועל האהבה שהם נותנים לנו. Вы вкладываете нас и вы даете нам свою любовь. תודה למרק שמאוד עזר להתכונן לבת מצווה שלי. Большое спасибо Марку за то, что очень помог мне подготовиться к моей бат мицве. И очень поддержал меня. Мишпартея якара ли меод, има абе вахоти, безратхем ахаим шели яфим, им там шел од. И спасибо большое моей дорогой семье, папе, маме и моей сестре, которые любят и поддерживают меня. אתם עוזרים למצוא לעתיד את שבילי. Вы помогаете мне смело смотреть в мое будущее. הרבה השקעתם בי.
Вы очень много вложили в меня. אני בטוחה שנתתם לי את כל החינוך ואהבה שבלבכם. И я уверена, что всю любовь, которую есть у вас в сердце, вы дали мне. אני מאושרת שזכיתי במשפחה כזו. Я счастлива, что у меня есть такая прекрасная семья. Просто супер, вы и читала, и паршанут, которую ты дала. Давайте мы сейчас заберем свитки Торы, и потом мы помолимся за семью. И здесь есть еще вещи, которые мы хотим сказать. Везота Тора ашер Адонай натан леам Исраэль бияд Моше. Это та Тора, которую Господь передал народу Израиля рукой Моисея. הדבר נהיה בשר, וישכון בתוכנו, רב חסד ואמת, והיה אחרי כן, אשפוך את רוחי על כל בשר. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום אשיבנו אדוני אליך ונשובה חדש חדש ימינו חדש ימינו כקדם Это такая правильная и сложившаяся традиция, когда мы благословляем не только бат-мицву, но и всю семью. И я хочу сказать, Коля, кого, Вероника, ты сделала и подготовку, и то, что ты сделала, было сделано просто отлично. И молодец, Коля, кого. И я хочу помолиться за тебя, и потом я дам микрофон Диме и Саку. Но пару слов в начале. Жизнь – это путь. И есть такие слова, которые часто провозглашают. Хазак, хазак, вымит хазек. Я вот желаю тебе этого. Иногда мы немножко теряемся, но мы митхазким. Иногда мы расслабляемся. И потом опять митхазким. И ты сказала, что я слышал уже эту историю про воду и про то спасение. Я думаю, такие вещи, когда мы переживаем, это остается в нас навсегда. У кого-то так, у кого-то по-другому. Но в твоем случае ты знаешь, что рука Божья всегда рядом и готова подхватить, поддержать и направить тебя. И волна приходит, и волна выносит на правильное место. Писания говорят нам, иногда мы попадаем в ситуацию, когда путь он пространен, но Бог подхватывает нас и выводит нас в правильное место. Я хочу помолиться. Давайте мы свои руки прострем просто и благословим Веронику и всю семью. Небесный Отец, Авину Шеба Шамаем, Анахну Митпалелим Вимахризим Брахаль Вероника Башем Ешуа Хамашиях, Ани Митпалель Ше Руах Акодеш, Яхоль Лишкон Ле Велихазекута Мебифним Умебахуц, Векмо Ше Амарти, Хазак, Хазак Вимитхазек. אני מתפלל ברכה לחייה, ושתמיד, תמיד ותמיד תלך אחריך, ותהיה עדה ותלמידה שלך, אדוננו ישוע המשיח. ואני גם מתפלל עבור כל המשפחה, ברכה, בריאות, כוח והצלחה, וגם שירות לאדון, שירות לאדון, בשם ישוע המשיח. אמן. Ты как раз читала про Мишпахат Гершон, ну, естественно, понятно почему, вот. И они служили в этой скинии завета или шатер откровения, как его называют. И, возможно, они не были прямо на самой-самой передовой, как
священники, но они всегда были рядом. И вот я тебе желаю, чтобы ты могла всегда быть рядом, чтобы ты могла приближаться к Господу и всегда нести и служить вот, эту вот, вот это вот служение, чтобы твое сердце было открыто. И историю, которую ты рассказала, знаешь, в жизни бывают разные полосы, бывают разные волны, где-то мы наверху, где-то мы внизу. И, к сожалению, не всегда, что вот когда вдруг мы взываем к Господу, мы сразу получаем ответ. Вот в твоей истории это произошло, это почувствовало, это дало тебе определенный толчок. Но бывают моменты, когда вроде ты взываешь, и ответ сразу не приходит. И вот я хочу пожелать тебе, чтобы несмотря ни на что, что будет происходить в твоей жизни, ты могла с верой и с постоянством, как Мишпахат Гершон, идти и продолжать свое служение. Смотреть, несмотря ни на что, всегда на Господа. Чтобы твое сердце оно было верным, и чтобы твоя вера она была крепка, несмотря ни на что. Аминь. Иногда даже кажется, что нечего дополнить. Но когда ты рассказывала о своей истории, как вы тонули, а вот этот поток, он называется обратный поток. И этот поток, мне вдруг пришли слова из Иезекииля, 47 главы, где Господь ему сказал зайти и по щиколотку, потом по колено, потом по пояс, и потом подхватило что-то его и понесло, чтобы в твоей жизни вот этот поток Божий тебя подхватил. И независимо от того, что ты не будешь даже чувствовать дна, чтобы ты текла в его потоке. Независимо от каких-то обстоятельств, как Дима сказал, волны подниматься, отпускаться, будешь проходить какие-то, мы все проходим. Но дела твои покажут, ты как раз сказала, вера без дел мертва. Вот твоя вера, она покажет дела, которые Господь вложил в свою жизнь, в твоих чувствах, в твоих дарах духовных, душевных, физических, и пусть Господь поддерживает тебя. Ты сегодня вообще как принцесса выглядишь, необычно. Поэтому всех благ тебе. Будь счастлива и держись за него. Иди в этом потоке. Амин. Мне выпала честь от нашей шабатней школы сказать пару слов и поздравить тебя. Ну, давай, Саша, чтобы не томить, вручу пакетик. Помнишь, была в Евангелии такая история, когда Иешуа встречается с женщиной у колодца, потом говорит с ней, потом она идет к себе в селение, там рассказывает людям, а потом люди уже сами встретились с Иешуа и говорят ей такие слова, что теперь мы верим не потому, что ты нам рассказала, а потому, что мы сами видели. И на самом деле зрелость наша, она во многом происходит от того, когда мы верим, мы идем за Господом не только потому, что другие нам рассказывали в шабатней школе или еще где-то, но когда мы сами установили наши личные взаимоотношения. Как говорят, мудрость приходит с возрастом, иногда возраст приходит один. Вот. Я верю и знаю, что ты тот человек, которому возраст уже пришел и приходит еще больше мудрость. И поэтому пусть Господь тебя ведет, направляет. Старайся быть тем человеком, у которого есть личные взаимоотношения с Господом. И старайся влиять на тех людей, которые вокруг, так, чтобы они хотели тоже узнать твоего Бога. Амин. Дорогая моя, я, честно говоря, смотрел на других детей, когда они выходили и делали парашу, и я немножко не совсем себя чувствую, вот как я бы себя подготовил к этому моменту. Для меня ты все еще маленькая, для меня ты все еще такая, как вот на фотографиях, которые я готовил вчера для слайд-шоу. И когда мы были с тобой на фотосессии в Яффо, люди подходили и спрашивали, это свадьба? Мы говорили, нет, это бат-мицва, они не могли поверить. То есть я тоже до сих пор не могу поверить, что я уже стою здесь, ты уже делала парашат шаву, что это бат-мицва, твоя бат-мицва. И когда ты родилась, у меня в жизни появился лучик надежды, что я не зря прожил свою жизнь,
И я знаю, у тебя очень много талантов. Я хочу, чтобы ты их развивала. Ты очень светлый ребенок. Ты очень радостный ребенок. И я прошу тебя, не стесняйся, чтобы ты всегда была сильная, чтобы у тебя был сильный характер, хороший характер, добрый, как ты есть на самом деле. Не скрывай это и иди с этим по жизни. Аминь. Дорогая наша Вероника, я, честно, очень горжусь тем, как ты себя держалась. Я знаю, как ты переживала, насколько это трудно выступать перед всей общиной. Хоть мы и большая семья, но это все равно очень трудно. И я верю, что ты уже, пройдя вот этот вот сложный путь в своей жизни, уже будешь знать, что, ну, в принципе, ничего сложного нет. Да? То есть можно приготовиться, выйти, выдохнуть, взять себя в руки и, да, и победить. Я тебе желаю быть победителем по жизни. Дорогая Вероника, я хочу поздравить тебя с твоей батмицвой. Я желаю тебе всегда оставаться таким искренним, светлым человеком. И спасибо, что в нашей жизни ты всегда была хорошей сестрой, хорошей дочкой и хорошей подругой. Мы тебя все очень любим и все тобой очень гордимся. Окей. Молодцы. Коля Мишпаха.